из нашего бюджета, значит, три с половиной тысячи, мы вынуждены тратить только на средства личной гигиены. Людмила Петровна Наумова вынуждена покупать гигиенические средства для своего мужа инвалида с конца прошлого года. Женщине точно известно, что в этом году поставки бесплатных подгузников в город осуществлялись, но до семьи Наумовых они почему-то не дошли. Это меня очень возмущает и обижает. Последний мой звонок был в отдел соцзащиты, на что мне был ответ. Звоните в министерство. И постоянно человек, который занимается этим, постоянно бросает трубки. Кроме того, Людмила Петровна утверждает, что расходы ее семьи на то, что положено по закону получать бесплатно, а это уже более 40 тысяч рублей, компенсировать никто не собирается. И для этого чиновники нашли формальный повод. Когда была комиссия обследования мужа, они не тот размер написали. Поэтому, когда я однажды попыталась сдать эти чеки, они сказали, а вы не тот номер покупаете, поэтому вам ничего не будет возвращено. С проблемой нехватки бесплатных гигиенических средств в этом году столкнулась и ветеран войны и труда Клавдия Александровна Сачко. В сентябре ее сын жаловался в народную программу на плохую работу социальных служб. Они как взяли на себя соцзащита обязанность. Вот. Мы принесли им все бумаги, все подписано, все расписано. И вот уже ждем, ждем, уже год кончается, а памперсов нет. Бабушка год, ну, ей же тоже тяжело. В Магнитогорске вопросами снабжения инвалидов бесплатными подгузниками занимается местное отделение государственного учреждения Челябинский областной реабилитационно-физкультурный центр инвалидов «Импульс». И в конце октября его специалисты рассказывали нам, как решается проблема. Элечка разгрузка была в количестве 61 500 штук. Элечка 46 500. Специалисты центра соглашаются, что этого количества явно недостаточно. Но заявляют, что как-то повлиять на ситуацию они не могут. Закупки все проводят, они четко в отношения. Мы закупки не проводим. С поставщиками мы не работаем. Мы работаем только тогда, когда они приезжают, и мы получаем товар. Поставщик, который должен был привезти в Магнитогорск третью партию, третий этап, который он выиграл еще в июне месяце, он их не везет туда. По каким причинам сказать не могу. В принципе, мы ждем вот, сейчас еще дополнительно, что до конца декабря еще какие-то будут памперсы.